Всем привет, это канал OnBike, меня зовут Кочержук Александр, кстати, ни разу не представлялся, будем знакомы. Подписывайтесь на наш канал, и на нашем канале мы рассказываем про велосипеды, про выбор велосипедов и на всякие различные околовелосипедные темы. Сегодня мы поговорим о дисковых тормозах и о проблемах, которые с ними бывают. Это скрип и методы его устранения. Но до начала видео я хочу немножко похвастаться. В эти выходные, то есть в нашем прошлом видео, вы видели, проходили соревнования по триатлону. Минский триатлон — это наш крупнейший и лучший старт. И по традиции мы всегда выставляем, там уже второй год подряд, нашу команду OnBike Adventure Team. В прошлом году мы в смешанной эстафете заняли первое место. В этом году заняли третье место. Конечно, хочется сказать, что третье заняли, потому что я не ехал, но на самом деле мы третье заняли, потому что, как это сказать, подготовка участников, она выросла очень. То есть участвует много профессиональных велосипедистов, профессиональных пловцов и профессиональных легкоатлетов. Поэтому в следующем году, то есть мы намерены взять реванш, но об этом после. А сейчас поехали! Итак, все велосипедисты, в принципе, независимо от того, у них дисковые и механические тормоза установлены, либо дисковые и гидравлические, сталкивались с такой проблемой, как скрип. Это касается всех тормозов, независимо от их качества. То есть скрипят как дешевые тормоза, так же как среднего уровня, так и верхнего ценового диапазона. И, скажем так, забегая вперед, что скрип для дисковых тормозов — это абсолютно нормально. Если у вас ни разу не скрипели дисковые тормоза, не визжали, не пищали, ну, наверное, вы на велосипеде не катаетесь, и, скорее всего, что вы на нем не катаетесь. Рассмотрим причины, по которым это происходит. Самая распространенная причина, как бы она глупо не звучала, это неправильное нанесение смазки. То есть в моменты, когда мы наносим цепь, то есть очень часто это касается, наверное, больше аэрозольных смазок, большой разбрызг идет смазки, и она попадает на дисковый тормоз. В результате мы начинаем ехать, и колодки тоже оказываются в смазке. Также иногда это бывает течь переднего амортизатора, это могут быть немножко подтекать, возможно, гидравлические тормоза и по ним стекать. Но тут уже, то есть, без разницы как, но суть в том, что бывает смазка. Второй момент, который касается, опять же, всех велосипедистов, это катание во влажную погоду. То есть при катании при сырую погоду, когда влажность большая, при наездах в лужу тормоза могут пищать. Опять же, мы можем наехать в лужу, где ранее стоял автомобиль, с автомобиля опять же какие-то технические жидкости капали, и все это нам на велосипед попадает, и тормоза скрипят. Третья, наверное, причина — это некачественные тормоза, скажем так, дешевые, то есть в настоящий момент дисковые тормоза стали прямо мега популярны, и ставят их на велосипеды, наверное, в белорусских рублях от 500 рублей. Понятно, что такая дисковая система не может быть по определению качественной. Непонятно, из какого материала изготовлены колодки. Не совсем понятно, из какого материала изготовлены диски. Их совместимость, так скажем так, пара, тормозная пара. Вот. В таком случае только замена решается. Вот. И четвертый момент — это перепаленная тормозная система. Наверное, в условиях города это встречается крайне редко, но тем не менее бывает. То есть, и как правило, это опять же касается не самых лучших компонентов. При длительном оттормаживании происходит нагрев тормозного диска, тормозных колодок. И, в принципе, колодки перегревают диск. Диск меняет свою молекулярную структуру, то есть он меняет свои свойства. И в результате в процессе торможения колодки не намертво обжимают диск, а, скажем так, диск немного проскальзывает по ним. Вот это и есть этот скрип. То есть причина скрипа всегда одна: колодки не могут намертво зафиксировать диск. Итак, в принципе, мы назвали все основные причины, возможно, есть и другие. Вот, но методы борьбы с этим скрипом всегда один. И сейчас мы на примере мастерской вместе с вами разберем. Итак, в принципе, чтобы было понятно, вот у меня в руке, то есть, две колодки. Вот эта вот колодочка, это абсолютно новая, то есть вот так вот выглядит у нас в Хиридо, то есть так у нас выглядит тормозная поверхность. И вот эта вот колодка, которая уже, ну вот совсем, скажем так, которая загрязнилась. И тем не менее, то есть ей тоже можно придать такой же вид. То есть вот именно из-за того, что очень много грязи скопилось на самой
на самом теле колодки, на самом тормозном материале, у нас диск проскальзывать будет по нему. И также это касается и непосредственно самих дисков. То есть вот мы видим, то есть вот это вот абсолютно новый диск, и вот это вот уже диск, который покатанный. То есть тут он не сильно у нас перепаленный. То есть перепаленность — это когда мы на свет немножко изгибаем, и мы видим синеву, желтизну такую. То есть видно, что металл нагрелся, то есть и он немного меняет цвет. Всего это можно убрать и, в принципе, тормозной системе вернуть ее рабочее состояние. Процесс возврата тормозной системы к жизни будет состоять из двух моментов. Это первое, то есть это колодки тормозные мы чистим, и второй — это диск. Начинаем с колодок. Для того, чтобы нам добраться до колодочек, нам необходимо демонтировать колесо. И второй момент — это вот такой вот штифт есть. Он может быть либо под плоскогубцы, скажем так, просто отгибается у нас, либо может быть под шестигранник. То есть разгибаем штифтик, достаем его и достаем наши колодочки. Если мы посмотрим, то есть в данном велосипеде, то есть они не самые, то есть еще грязные, но опять же, то есть мы видим, что они имеют металлический блеск, они такие засаленные, то есть если вспомним, как выглядят новые колодки, то есть новые колодки, они более матовые. Итак, что же нам сделать с ними, чтобы они были нормально? Нам потребуется наждачная бумага. Важно, что помнить, мы трем не наждачкой по колодке, а именно колодкой по наждачке. За счет этого, то есть, будет равномерный прижим и будет единая плоскость. Итак, шлифуем колодку. Как я сказал, видео, то есть, в принципе, правильно это делается. Наждачка располагается на плоскости, на идеальной, и берем колодку и начинаем вот такими различными круговыми движениями. Можно, в принципе, вперед-назад. То есть мы ее счищаем. Почему именно колодкой трем? За счет этого, то есть при равномерном нажиме у нас равномерно снимается хиридо, это сам тормозной материал, и колодка не теряет свою, скажем так, плоскость. Сильно много интенсивно не надо, то есть опять же, то есть сильный нажим не требуется, все это делается довольно плавно. И сейчас вот если мы посмотрим, у нас колодочка становится вот такая вот матовая. Для сравнения, вот у нас как выглядят две колодочки. Отличие, я думаю, сразу видно. И то же самое делаем со второй колодкой. Теперь можно сказать, что две наши колодки имеют хороший, правильный цвет и вид. Опять же, сбрызгаем все это очистителем. То есть, в принципе, можем использовать любой очиститель. Очень классно из практики подходит ацетон, но мы по старинке, то есть очистителем тормозных систем пользуемся в нашей мастерской, то есть и при переборах, и везде. То есть отлично пахнет, и при этом не проплаченный контент. Обезжириваем, чтобы убрать всю вот эту вот грязь. Видим, что еще что-то у нас даже не самое чистенькое. Заодно тело колодки тоже вымывается. И ложим их на просушку. И второй также. При этом, что хочу обратить внимание, аккуратненько работаем. То есть, если у вас руки грязные, если у вас руки в смазке, то есть не трогаем. То есть, надо как-то вот работать таким образом, чтобы касался очиститель и, в принципе, либо ветошь сухая, либо салфетки. То есть, даже в данном случае даже салфетки предпочтительно, потому что мы их всегда можем поменять. Оторвали кусочек, поработали, кусочек поработаем. То есть, никакой грязи наверх мы не занесем. А сейчас займемся диском. Если со шлифовкой колодок все гораздо проще, потому что колодка у нас довольно, в принципе, миниатюрного размера, ее очень легко разместить на кусочек наждачки и пошлифовать, то с дисками немного сложнее. Объясняю, то есть диск, даже если мы снимем, то есть мы такой большой кусок, и тереть всем диском по наждачке, ну, как-то, во-первых, непонятно для чего это делать, во-вторых, все-таки не вся поверхность диска участвует в торможении. Если просто зачищать, мне не нравится здесь то, что мы не можем равномерно снять диск, то есть где-то мы больше зачистим, где-то меньше, и опять же, при нажиме, то есть иногда бывает такое, если диски большего размера, либо как у Авида, то есть у них
более полые диски, мы можем немного искривить. Все-таки суть. Мы должны улучшить велосипед, а не ухудшить его характеристики. Поэтому могу без сомнения сказать мой собственный лайфхак. На просторах интернета такого не встречал. Мы делаем вот такую вот штучку. То есть, в принципе, под каждый велосипед это понятно, что сложно сделать, но хозяин одного велосипеда берет одни свои старые колодки, срезает полностью феридо и 2 кусочка наждачки мы просто наклеиваем. Теперь вместо наших обычных тормозных колодок мы вставляем вот эти вот колодочки в наждачки. И вставляем колесо на место. И варианта у нас теперь 2. Либо мы можем поехать неспешно покататься, либо у вас, если имеется в распоряжении какая-то стойка, где мы можем прокручивать колесо и при этом поджимать тормоза. Вот мы таким вот способом шлифуем диск. При этом у нас равномерный нажим идет и равномерная шлифовочка. После шлифовочки тормозной диск тоже необходимо протереть. Также мы устанавливаем велосипед, очиститель, салфеточка чистая. Собираем нашу систему назад. Что стоит отметить? То есть между шлифовками лучше вот эту вот наждачку промывать, протирать. То есть это можно, опять же, наждачка имеет свойство, если постучать, то есть она высыпается все лишнее. И можно, опять же, промыть ее. Ну все. И наши сервисные колодки тоже готовы для следующей чистки. Устанавливаем колодки на место. Стараемся, что важно, не трогать саму тормозную поверхность руками, чтобы жир от пальцев, и если вдруг у нас какая-то еще грязь на руках осталась. И регулируем нашу тормозную систему. Скрип исчез. В принципе, мы разобрали самый действенный способ, и поверьте, этот способ действительно работает. Если вдруг, проведя вот эти вот несложные манипуляции, у вас скрип не пропал, скорее всего, что просто требуется заменить колодки. На просторах интернета пестрит много информации о том, что колодки еще требуется прокаливать. Честно, ни разу в жизни этого не делал, и мое личное мнение, что колодка после этого становится крайне мягкой. То есть, если еще рассматривать вопрос прокаливания, то это будет касаться только металлических колодок. Вот. Если у вас колодки, то есть органические, то есть, ну, либо резин-пад, как у Shimano, там, то лучше их вообще не прокаливать, потому что тормозной материал станет крайне мягкий, и, в принципе, это уже небезопасно. То есть по 5, 6, 10 активных торможений у вас просто колодка сотрется в ноль, и в результате, когда вы будете уже тормозить металлом о диск, вы просто еще испортите себе и тормозной диск. Почему надо менять колодки, если вдруг скрип не пропадает? Потому что диск сам металлический. Все, что с ним может случиться, это мы можем его перепалить, как этот слой перепаленный снять. То есть я вам показал. То есть если диск не перепаленный, его вообще можно ничего с ним не делать, достаточно просто обезжирить. Немного теории. То есть колодки бывают, в принципе, 3 видов. Это органические. То есть органические колодки, либо у Shimano это резин-пад. Это самые распространенные колодки. Они, в принципе, стоят самое недорого. В чем их плюс? За счет того, что само тело колодки мягкое, то есть сам материал тормозной мягкий, у тормозов присутствует так называемая модуляция. То есть, в принципе, тормоз реагирует на интенсивность нажатия ручки. Если мы, то есть,
просто нажимаем без усилия, то велосипед притормаживает. Если мы, то есть, немножко добавляет усилия, то есть тормоз усиливается. И когда мы совсем сильно нажимаем, тормоз уходит в юз. Здоровские классные колодки, но они больше всех, в принципе, быстрее всех они стираются. Они подходят, как правило, классным новичкам и не подходят профессиональным райдерам, либо тем, кто интенсивно катается за счет того, что колодка мягкая, она быстро стирается. Крайний вариант у нас, пропустим пока вот это у нас металлические колодки. Металлические колодки, они, скажем так, больше всех скрипят из практики за счет того, что они самые твердые. И у них напрочь отсутствует понятие модуляции. То есть они, в принципе, либо тормозят, либо они не тормозят. То есть, либо мы нажимаем ручку, и оно сразу, то есть, идет торможение, либо вот такого вот притормаживания, то есть мы не можем, то есть, дозировать так тормоз. Но из плюсов за счет того, что здесь больше в самой колодке содержится металла, колодки хватает намного больше. Если вы, то есть, поехали где-то заниматься даунхиллом, либо если это кросс-кантри, то есть, в примере, как в Беларуси, это на Либоке, когда мы там 200 километров и по говнам ездим, то, конечно, надо ставить металлические колодки. Кстати, хоть в интернете и пишут, что такие колодки стираются крайне быстро, но крайне быстро это не за 50 километров и не за 100, и не за 200. Поверьте, то есть на хорошую гонку таких колодок более чем хватает. И вот, такие колодки, в принципе, прокаливать можно. Но, опять же, это надо делать крайне аккуратно, то есть там надо температурные режимы некие соблюдать, говорю еще раз. То есть ни разу этого в жизни самостоятельно не делал, не буду. То есть, в принципе, мое мнение, что колодки стоят довольно недорого, то есть и проще их купить, поставить. У меня просто проблем со смазкой не бывает, что они попадают. И промежуточный вариант, такой компромиссный, это полуметаллические колодки. То есть они скрипят меньше звука, чем металл издает. Они изнашиваются немного быстрее, чем металлические колодки, но в отличие от органики, то есть и хватает надольше. При этом модуляция немного, но есть. И, в принципе, мой выбор для обычной жизни, то есть для всего катания, то есть это именно полуметаллические колодки. За счет того, что они, то есть, впитали, то есть от обоих видов какие-то свои все плюсы. И буквально пару слов о диске. Сейчас вот в процессе у нас такое отступление задался вопрос. Наш оператор спросила, какие же у меня стоят колодки на велосипеде. То есть я ему сразу ответил, что органические. Объясняю почему. На всех велосипедах, практически на всех в стоковой комплектации, то есть идут диски все-таки более бюджетные. То есть, и более бюджетные диски, они сделаны из более мягкого металла. На них, как правило, то есть есть даже вот обозначение вот такое, резин pad only. То есть, как я и говорил, то есть у Shimano, то есть органика, то есть она обозначается словом резин. Вот. Если мы с таким диском будем использовать полуметаллические либо металлические колодки, просто диск очень быстро износится, то есть и он станет очень тонким. Вот. Поэтому, если у вас, обращаем внимание, если у вас на диске, то есть написано resin pad only, то есть только использовать с органическими колодками, то советую этим правилам не пренебрегать. То есть, опять же, то есть мое мнение, что органических колодок не на так мало хватает. На дисках подороже вот, уже нету никаких таких надписей, что они совместимы только с теми, они могут быть совместимы со всеми, то есть и с органикой, и с полуметаллическими, и металлическими колодками. Наверное, лучших колодок не существует, поэтому рекомендую попробовать 1, 2, 3 вид и выбрать для себя лучше, то есть то, что удовлетворяет вам. Потому что, как я уже рассказывал, органика обладает модуляцией, металлические колодки на дольше хватает, полуметаллические, то есть имеют и те свойства, но в меньшей пропорции. Единственное, что важно помнить, и такое, как говорится, из личного опыта. Если у вас тормозная система Авид, либо Shimano, то лучше использовать тормозные диски Shimano и колодки Shimano. То есть вот так вот именно попарно. Тогда идет классное, хорошее торможение. Часто проблемы бывают, когда мы берем самые дешевые диски и дорогие колодки. Прямо на новых бывают скрипы. Поэтому тестируйте, пишите, если вдруг какие-то вопросы в комментариях, мы их все читаем, то есть и обязательно ответим. Вместо эпилога. Не пропаливаю горелкой по одной причине. Если вдруг вы захотите прогреть свои колодки, найдите возле дома хороший длинный спуск,
зажмите тормоза и просто с него съедьте. Это то же самое можно сделать и по равнине, просто зажав тормозную ручку и вот сильно-сильно давив. Вот, скажем так, 30 секунд, минута вот такого катания, то есть она поднимет температуру как диска, так и колодок, и по идее вся грязь выпарится. Как-то так.